Я вас приветствую на своем YouTube канале, и с вами Николай. Заказали мне дровешницу сделать. Видеоролик я не записывал, как я его делал. Сейчас покажу, что я там наделал. Материал дуб, с дуба я сделал дровешницу. Сейчас я вам покажу, какую дровешницу я сделал. Мужики, ну вот такая дровешница. Склеивал я тут шип, папа, мама. И здесь такая же фиговина. И здесь шип. И здесь шип. Ножки выточил. Вот такие балясинки простые. Вот эти делал я, прогонял через лерку. Вот такую вот. 14 миллиметров. Ножки классические сделал, мудрить ничего не стал. И тут держатель, если дров дофига наложить, вот эта ручка удобная. Вот так берешь двумя руками за эту и за эту поддерживаешь. И ручку тоже мудрить ничего не стал. Классическую ручку выточил. Косяки, конечно, тоже есть. Столярки это как бы у всех косяки есть. Одно сделал, склеил с досточек. Без шиповки, без ничего, так их. Она и так крепкая. И покрасил водяным лаком. Вот таким вот. Я уже показывал про этот лак где-то в видеороликах. Даже не знаю, где они. Эти видеоролики. И тут скрутил, чопик забил, утолщил. Это вот такая вот дровешница получилась у меня. Удобная дровешница. Если много наложил, вот есть ручка тут, поддержал, бортики, мусор уже не выпадет. Кому понравилась моя дровешница, обязательно ставь лайк и подписывайся на мой YouTube канал, а то пропустишь много интересного. А я с вами прощаюсь, всего вам доброго, до скорой встречи, всем пока.